Строительное ограждение едва не погребло под собой автомобилиста. Ураганный ветер в последние дни проверяет на прочность деревья, рекламные щиты и даже крыши домов. Водитель этой машины еще не в курсе, что ждет его за поворотом. Сильный порыв ветра и огромная конструкция падает всего в нескольких метрах перед автомобилем. Это происшествие на выезде из Королёва не единственное последствие разбушевавшегося в выходные урагана. Два дерева упали, значит, хорошо там не порвали провода, но практически легли на провода. Значит, в одном месте крышу снесло, значит, профнастил вылетел, так сказать, на проезжую часть дороги, вовремя, так сказать, смогли убрать, оперативно сработать. Сегодня есть штормовое предупреждение, я предупреждаю всех без исключения, еще раз обратите на это внимание. Синоптики тоже пока не советуют расслабляться, ведь сильный ветер в Подмосковье сохранится в ближайшие 2 суток. Его порывы могут усиливаться до 20 метров в секунду.